Здравствуйте, мои любимые подписчики, гости канала Таро Гадание Инфо. Меня зовут Ирина, я таролог, магистр психологии, просто женщина, просто человек. На моем канале вы всегда услышите искренние добрые слова поддержки. Советую досмотреть это видео до конца. Помимо совета карт, в конце будет совет психолога. Надеюсь, это будет вам интересно, полезно. Тема сегодняшнего расклада звучит так. Код обольщения. Чем ты неосознанно притягиваешь и влюбляешь в себя мужчин? Мужчина влюбляется не в твое красивое лицо, он влюбляется в то состояние, которое он проживает рядом с тобой. У вас есть нечто, что действует на мужскую психику, как наркотик. Вы можете просто поправить волосы или засмеяться не впопад, а в его голове в этот момент происходит эмоциональный взрыв. Вы магнит, который притягивает именно тех, кто резонирует с вашей скрытой силой. Но знаете ли вы сами, на какой крючок вы ловите их сердца? Сегодня мы заглянем в ваше зеркало силы, узнаем, какая именно грань вашего образа заставляет мужчин терять покой, искать встречи снова и снова с вами. Сейчас делаю кратенько вашу сигнификацию. Итак, какая девочка пришла на расклад? Ух ты, уже высокая характеристика у вас. Принцесса. Сочетание наилучших качеств женских. С внешностью все у вас прекрасно. Интеллект. Все хорошо, замечательно. Умение заработать, приумножить. Принцесса. Принцесса в прошлом встретила павлина, да? Ага. И завязалась дьявольская... Тут я уже не знаю, как это сказать. Возникла страсть, скорее, по дьяволу, да? Угу. Столкнулись вы тут с каким-то... У кого-то это предательство, у кого-то двойные стандарты этого мужчины. Мужчина для вас был очень привлекателен. Может быть, тот самый, да, которого ждали долгое время. В нем могло сойтись все. Но при этом показано, у мужчины свои какие-то были планы на эти то ли взаимоотношения, то ли в принципе, знаете, своей же человек жизнью жил, планировал там, особо, может, вас не ставя в известность о своих планах. Ну, как минимум за спиной держит кинжал, то есть как минимум о чем-то не договаривал, умалчивал, утаивал что-то от вас. Угу. Ну, я уже не знаю, каким тут боком показано рядом с этим мужчиной финансы и токсичность. Знаете, для кого-то это нежелание минимально даже распрощаться со своей зоной комфорта, где-то, если минимальная угроза его, ну, там, уж не знаю, если он не свободен, там, семейному бюджету, то, что нажито непосильным трудом долгие годы, то, в принципе, он может позволять себе на стороне какие-то там шалости, вольности, да, но при этом неизменно возвращается то ли в семью, то ли для него на первом месте показана его материалка, стабильность, его уверенность в завтрашнем дне. Отчасти токсичность. Токсично может быть потому, что человек сам себе наступает на горло. Даже если он влюбится, может быть, страсть, влюбленность была у вас, но человек как будто бы не готов особо что-либо ради этой любви, влюбленности делать. Я имею в виду из зоны комфорта выходить собственной. Ну, тут, скорее всего, уже и вы превратились в женщину, которая очень рационально смотрит, практично на все эти взаимоотношения. Если в прошлом тут были страсти, кипели, да, то сейчас по карте воительница с мечом, вы не зря. Это говорит о том, что все эмоции держите под контролем, научились, да, скорее уже не доверяете, скорее уже 1000 раз будете перепроверять, анализировать шажочки его, судить по его поступкам, а уже а не о словам, по словам, да, извините. Это. Знаете, у кого-то тут вы его восприняли, этого мужчину, тут карта в социуме, удача, карта медведь. Ну, мужчина такой интересный, перспективный, может быть, мужчина, ну, павлину, я вам хочу сказать, такой мужчина может себя преподнести, перышки распушить, все свои достоинства выпятить, вы их точно не пропустите, эти достоинства, вы заметите.
при этом камуфлировать недостатки. Достоинства, недостатки есть у каждого из нас, но этот мужчина делает акцент на всех своих достоинствах. Повторюсь, умеет влюблять, обольщать, вот этот образ какой-то создавать. При этом, знаете, вы настолько могли поддаться искушению даже тут с этим мужчиной. Тут карта в социум, удача. Медведь, этот мужчина, опять-таки, мог себя так транслировать: я удачливый, я успешный, у меня вообще все хорошо, все вы могли восхищаться этим мужчиной, вы могли даже себе придумать, что если вы рядом будете с этим мужчиной, карта удача, вот он наконец-то тот, которого я ждала всю свою жизнь, да. При этом карта медведь, в идеале, может быть, вам даже хотелось, чтобы этот мужчина взял ответственность за вас, у кого-то там, ну, замуж, выйти за него. Но при этом потом карта идет игра, вскрылась какая-то игра, то есть то ли мужчина, ну не знаю уж, играл в эти какие-то игры, то ли опять что-то не договаривал, ну, будто бы то, что вы планировали, оно не реализовалось, вместо этого вы получили болезненный опыт и ощущение того, что игра была какая-то, хитрость со стороны этого мужчины. Так, какая вы в интересе? Вы на самом деле человек, который умеет радоваться жизни, даже мелочам умеет радоваться. Вы способны дать другим вот это ощущение счастья. Вы способны закрыть потребности многих. Но это было в прошлом. Сейчас как будто бы вы эти свои все ресурсы, больше карта солнышка, это как про здоровый эгоизм. У кого-то не совсем уже здоровый, будто бы обожглись и говорите: нет, нет, я лучше уж про себя позабочусь. А то все как-то, все больше я для кого-то, а что мне, а что для меня. Тут больше как перерождение ваше какое-то идет. Ну, я это назову тут здоровый эгоизм ваш. Как проснулись отчасти. Посмотрели на себя, на все эти какие-то взаимоотношения под другим углом. Осознали, что, может быть, растворялись, может быть, бежали впереди паровоза, хотели доказать, показать, что я-то самая, смотри, цени, а это так не работает. Мужчина ценит женщину, когда она себя в первую очередь ценит, вот, как-то так. Все, мои хорошие, такая сигнификация. Подпишись на канал и поставь лайк. Итак, смотрим код обольщения. Чем неосознанно притягиваешь, влюбляешься в мужчин. Первое. Твоя базовая энергия. Ты тихая гавань, бушующий океан или холодная вершина? Какая ты? Зацепка. Конкретное качество. Интеллект, сексуальность или загадочность, которая первым бьет в цель. Изюминка ваша, да? Теневой приворот. То, что ты в себе не любишь, но мужчины находят это качество безумно притягательным. Вот, интересно прям. Так, что чувствует мужчина, когда ты просто находишься в одной комнате с ним? Прям интересно. И ключ к усилению, да, совет карт. Как тебе активизировать свой магнетизм на полную мощность, чтобы притянуть мужчину своей мечты? Не всех подряд, да? Всех подряд нам не нужно. Что нам с ними делать? Итак, первая, базовая энергия. Какая ваша? Какая вы? Конкретное качество. Интеллект, сексуальность или загадочность, которая первым бьет в цель. Так, теневой приворот. Что в себе не любишь, а это для мужчин притягательно. Что чувствует мужчина, когда ты просто находишься с ним в одной комнате? И совет карт. Как активизировать свой магнетизм на полную, дабы притянуть мужчину своей мечты? Так, девочки, начинаем. Первое. Твоя базовая энергия. Какая ты? Что это? Сквозь тернии к звездам. Я уже сразу думаю: бог ты мой, что это? Кому это вы свинью подложили? Сейчас, девочки, какая ваша базовая энергия? Да, очень интересно. Очень интересно. Соль, борьба, иллюзия. Очень интересная. Ну ладно, смотрите. Не холодная вершина, это точно. А женщина, которая уже
пережила тут какие-то предательства, как свинью вам подложили, да, может быть, иллюзии, вот в конце карта иллюзии, но тут уже вы в каких-то иллюзиях, как вам сказать, уже эти розовые очечки разбились стеклышками внутрь. Уже женщина, которая обожглась, тут 100%, вот как-то так оно считывается. При этом карта эволюция. Карта прошлое, соль, тут борьба, иллюзии, борьба с иллюзиями. Хорошо, основная ваша энергия, я это буду считывать так. Несмотря на то, что у вас был тут болезненный опыт, подставы, предательства, свинью вам подкладывали, не обязательно тут мужчины, тут в принципе, может быть, вы столкнулись с какими-то очень некрасивыми проявлениями. В прошлом у вас тут прям история какая-то, карта прошлое, карта соль, вы как будто бы вот этот весь негатив, вы его, если можно сказать, пропустили через себя, какой-то антидот у вас, да, есть, вы смогли это все побороть эти иллюзии. Сейчас как будто бы вы смотрите очень реально на все происходящее. У кого-то тут работа с психологом, у кого-то тут, в принципе, вы проработали, ну, в теневые свои какие-то стороны, да, запросы свои, осознали, почему в вашей жизни вот случилось вот так, почему какие-то мужчины, какой-то типаж мужчин в вашу жизнь приходит. Тут женщина очень осознанная, вот ваша какая-то базовая энергия, вот мудрость, осознанность, при этом карта эволюция. В первую очередь, ну, я это буду считывать внешность, привлекательно, цветочек такой, цветете и пахнете. При этом мужчина считывает, что с этой женщиной, если ты рядышком с ней будешь, карта эволюции, она развивается сама, и ты с ней рядышком, хочешь, не хочешь, ты будешь развиваться. Эволюция — это, в принципе, от вашей ухоженности, привлекательности, женственности, цветочек, да, такой, где-то мягкости, но при этом четкое понимание того, что вы не склонны деградировать, да, несмотря на тут действительно какие-то тяжелые времена в прошлом, на разочарование. Многие вас, наверное, рассчитывают, знаете, как наивная девочка, которая резко повзрослела, если можно так сказать, ну, где-то благодаря, если можно сказать, вот этим болезненным опытом, разочаровалась, может быть, где-то отчасти в мужчинах, в какой-то, может быть, идеальной картинке, в идеальных взаимоотношениях. Но несмотря на это, вот вы собрали себя где-то по кусочкам, да, и продолжаете развиваться во всех смыслах. Тут и духовный рост, тут, может быть, какие-то у вас планы, задачи, обучение чему-то. Тут нет такого, что вот в депрессии вас так не считывают. Наоборот, женщина, которая расцветает, эволюция. И у вас запрос такой. Все, да, это было, да, я это проработала, я иду дальше. Нежная, но при этом сила внутри, вот хрупкость какая-то есть, да, это как, знаете, цветочек, вот этот дуванчика, который пробивается сквозь асфальт. Вот 100%, вот такая энергия ваша. Вам все под силу. При этом женственная, красивая. Так, конкретное качество. Интеллект, сексуальность или загадочность, которая первым бьет в цель. Ух ты! Тут сразу в цель бьет ведьма, ведающая, обладающая тайными знаниями. Нестандартная очень. Белая ворона, еще и ведающая. Может быть, женщина, которая увлекается психологией, эзотерикой, это все сюда. Нестандартное мышление, может быть, юмор какой-то специфический. У кого-то это черный юмор, у кого-то философские какие-то изречения, да. При этом нет такого, знаете, ну, сейчас, подождите, сейчас. Я хотела сказать, нет такого, что вы хотите там покрасоваться. Вы такая есть, как, не на публику это все. Уже женщина, повторюсь, уже опытная, умная, уже вам не нужно завоевывать там пространство. Тут карта соперничества, лица, наблюдения. Так, сексуальность, загадочность. Ну, я тут сказала, тут интеллект ваш, в первую очередь. Интеллект и нестандартность. Вы нестандартная, белая ворона. При этом, сейчас я вот это уточню, это павлин, это вы? Это вы, павлин? Нет, скорее, это... ну это ваше знание по поводу, может быть, психологии мужской уже, взаимоотношений.
Уже тут повторюсь, вас с вами начинают общаться, и уже ощущение того, что ага, а эту женщину уже просто так не втянешь в какие-то там многоходовочки, манипуляции. Может быть, вы так общаетесь, улыбаетесь, можете даже флиртовать, но при этом у вас в глазах считывается, с одной стороны, уже даже как насмешка какая-то. Вы как сканируете мужчин, и они это считывают, да. Точно они понимают, что вы им не верите уже. Скорее всего, вы будете смотреть на их поступки, что не поведетесь ни на какие там особо провокации, хитрости, что уже вот такие вот мужчины, типа вот павлин, да, которые распускают перья, которые себя транслируют, смотри, какой я красавчик. Нет, скорее вы сделаете выбор в сторону мужчины, который реальные поступки будут в вашу сторону совершать, проявляться как-то, да. Тут вот я на этого павлина вытащила, карта зелья, это не истинное вино любви, а это как суррогат, подделка. То есть вы уже четко как сканируете, вы уже понимаете, чего примерно ждать от какого мужчины, какие форматы с каким мужчиной вы можете проиграть, и нужно ли вам это. Как будто бы уже, повторюсь, вот не ведетесь вы на эти какие-то провокации, манипуляции. Книга умная женщина, очень мудрая. При этом привлекаете, при этом маните. Тут уже сразу какой-то вот типаж мужчин, которым, ну, такое, легкие связи, пофлиртовать, повыделываться, посамоутверждаться, они сразу уже на первых, как потом сказать, при первых же разговорах они отсеиваются. Они понимают, что нет соперничества, тут как будто бы вы прекрасно осознаете, что вам с такими не по пути. Вас могут, кстати, считывать... Даже вот такие мужчины вас могут считывать хитрой лисичкой. И женщина, которая скорее будет приглядываться, присматриваться, сразу не будет доверяться. Опять-таки. Ну, первое, ну, могу сказать, интеллект, сексуальность сюда тоже все подходит. Загадочность, все сюда подходит, так как это ведающая белая ворона. Тут все об этом. Многие смотрят и думают, такой женщины у меня еще не было. Но многие также смотрят и думают, ну, она мне не по зубам, и это слишком для меня тяжелая задачка, да, вот такое. Ну и слава богу, какой-то процент их сразу отсеивается, те, которым нужно там по нижним чакрам там и дружить организмами. Всего лишь, да, ничего плохого в этом нет, но вы поняли, да. То, что ты в себе не любишь, но что мужчины находят безумно притягательным. Ух ты, а что это такое? Вот. Мужчины находят безумно притягательным. Ух ты, магия прям какая-то вышла. Я не знаю, девочки, как вы это в себе можете не любить. Может быть, ну, сейчас я озвучу. Так, не так, вы сами скажете. Смотрите, что мне показано. Мне показана очень привлекательная женщина. Женщина-муза. Женщина, которая наполнена энергетически. Женщина вся такая, как батарейка. То есть, и рядом вы притягиваете на самом деле, на вас обращают внимание карта принца. Принц, тут князь, да. Это история о том, что действительно и ресурсные мужчины на вас обращают внимание. Тут еще подтекст такой, кстати, что женатики на вас могут обращать внимание. Видят вас архетип любовницы. Вот это вот, кстати, может быть, вас это уже раздражает, так как вы хотели бы, может быть, серьезных взаимоотношений. Или, ну, бывает, да, вот период, когда вот, ну, вот эти женатики, они там что-то предлагают и активизируются, и вы думаете, бог ты мой, да оставь меня в покое, у тебя же там семья, детки, что вам всем надо от меня? И где-то уже такое, может быть, ощущение того, что ну, мне это не надо. Тут карта планы, сова, мудрость. Скорее всего, ну, что, может быть, вас, ну, не то, что вы там все не любите. Эта карта, тут нюанс в ней есть. Это женщина, которая наполнена энергетически. Рядом с вами многие хотят быть, находиться, подпитываться этой энергией. Но вот такой нюанс. Мужчины, когда с вами знакомятся, начинают взаимодействовать, они вот эту вот всю позитивную энергетику, вашу улыбку, может быть, какой-то флирт, общение, позитив, вот эту вот энергию, они получают
не хочу прям сводить все, знаете, меркантильности какой-то, но они это получают априори, как будто бы они это, ну, они должны это получать. То есть им не нужно прикладывать особо каких-то усилий там, ради того, чтобы именно им вы улыбнулись, именно с вами там вот какие-то выстроились такие взаимоотношения. Вот они приходят к вам, да, вот там общение, вот и вы всегда лучезарны, вы всегда там поддержите, наполните этим светом, да, вы такая есть. Другое дело, когда закрываются двери у вас дома, да, к вашей квартире, да, вы можете там в полном истощении находиться, да, и где эти мужчины, которые всего лишь, знаете, как вот в сказке вершки, корешки, да, вот они пришли и съедали то ли вершки, то ли корешки, в зависимости от того, что им нужно. Тут как будто бы вы как какой-то вечный источник для них. Для кого-то источник, в принципе, им подпитаться энергией. Для кого-то вот вы можете восхищенными этими глазками посмотреть, поддержать беседу. Но при этом, повторюсь, вот тут нет такого ощущения, что ради вас они там готовы горы сворачивать. Нет, они говорят, а зачем, если она и так очень общительная, там, добрая, заботливая. Вот какой-то такой нюанс. Повторюсь, как будто бы вот опять-таки ваш вот это вот позитив, ваше добро считывается как должное. И оно потом со временем может даже не цениться. Угу. Ну, мне так идет, девочки. Это нюанс этой карты такой. При этом очень привлекательный. При этом, знаете, вот я же повторюсь, архетип любовницы. Ухоженная, яркая, красивая, там, следит за собой, следит за модой. В принципе, с ней интересно поговорить, не пустышка. Вот мужчины находят это притягательным очень, конечно. При этом какая-то магия, ну я это назову так, давайте так, все-таки мне тут идет больше как князь, принц, это как мужчины, которые не свободны. То есть в идеале они бы хотели, может быть, вас иметь в роли любовницы, но тут не постоянные как-то женщины, а вот так вот. Опять-таки, когда они появились, тогда и удобно, выгодно. Но тут карта сова, скорее всего, вы это все уже понимаете, и вы не согласны с этим, и вы не хотите. Может быть, даже, ну, быть второй, там, третий. Вы все равно надеетесь на лучшее и знаете собственную ценность. Вот тут вот ваша, с одной стороны, притягательность для них, с другой стороны, то, что вы знаете себе цену. Тут вот это вот, да. Вот это для них как является, ну, магическим прям каким-то сочетанием. Пытаются, может быть, сразу продавить ваши рамки границы и приходить раз, два, три, да. И опять-таки вот в общении с вами вот это подпитываться. А потом вот как будто бы вот тут что-то меняется, и не понимаю, что эти форматы, планы по поводу вас, и какие-то форматы у них не совсем они реализуются. Показано, вы из просто сексуально привлекательной женщины, они видят вас по карте мудрая сова, тут женщина, которая, ну, очень не глупа. Карта скоробей, ценность вашу осознают. Ну, тут, знаете, не то, что там, то, что ты себе не любишь. Просто, наверное, у вас уже какой-то, знаете, опыт у многих есть такой, вы говорите. Ну и что толку, что я там привлекательна, то, что там я как лакомый кусочек. А где какие-то конкретные проявления? Где вот желание мужчины ради меня что-то делать, как-то вкладываться во взаимоотношения, простраивать, вот заинтересованность. При этом вы можете анализировать и смотреть, женщины менее привлекательны, чем вы, менее ухожены. Но при этом мужчины ради них могут там, уж не знаю, горы сворачивать, действительно совершать поступки какие-то. Это тоже такой нюанс. Вы просто обратите внимание. Что чувствует мужчина, когда ты просто находишься в одной комнате с ним? То есть сердце, токсичность. А что это такое?
Ой, у кого-то прям чувствует, я ее не потяну материально. У нее запросы такие. Лучше с ней не связываться, она разобьет мне сердце. Это сколько мне денег надо заработать? И как? Может быть болезненно. Аист. А что-то такие какие-то эмоции странные. Капец. Что чувствует мужчина, когда ты просто находишься в одной комнате с ним? Мои зайки, ну зачем же так прямо? Так, это о чем? Токсичный заработок. Ну, тут, знаете, в прямом смысле многие мужчины думают, что они не дотягивают, они не смогут вам дать вот эту вот карту финансы. То есть с вами, если входить в какие-то взаимоотношения на постоянно, не думаю, что, может быть, у вас то ли запросы по материалке какие-то будут, неизменно будут. Ну, у кого-то, девочки, вот тут, знаете, даже обратная сторона. Я не призываю никого к тому, чтобы вы там ходили нечесанные, да, не прокрашенными волосами и не накрашенные. Будьте такими, какие вы есть. Вы вообще уникальны, индивидуальны и кайфуйте от себя, да, вне зависимости, встречается вам мужчина или нет. Может, такой период сейчас, вот такие мужчины вот на вашем пути встречаются, для чего-то они тоже встречаются. Может быть, это как соблазн, да, искушение какое-то, навязывание чего-то, каких-то программок. Почему-то тут идет у мужчины ощущение, эта женщина может разбить мне сердце, я могу ее материально не потянуть, у нее потом начнутся какие-то запросы. Вот, может быть, даже не считывают там ваша внешность, ухоженность, там, может быть, вы как-то озвучиваете свои какие-то уж, я не знаю, может, кто-то там рассказывает, сколько оставили там в каком-то косметологическом центре, еще что-нибудь, может, какие-то сплетни про вас. Ну, вот тут вот они говорят, что с такой женщиной я то ли по миру пойду, то ли как-то болезненно, мне придется искать деньги, зарабатывать. Тут как будто бы, знаете, как еще, как будто бы легко я не отделаюсь. Вот так вот. В эту женщину придется вкладываться. Простите, но так идет мне. Ой, прям смешно. Так, ну, интересно за вами подглядывать, приглядывать, наблюдать. По луне залипают даже. Они, кстати, они понимают, что тут как-то луна из глаз. Я это буду считывать такое прям чуть ли не магическое какое-то ваше воздействие. Побаиваются даже вас, я вам хочу сказать. Аисты. И при этом интересно, аисты — это семья, дети. Ну, тут что-то как-то такое ощущение, как будто бы вы еще фиг кого подпустите к себе для того, чтобы вот семью именно с ним создать. Тут как будто бы мужчине нужно пройти такую полосу препятствий, показать, что он тут материально может там обеспечить вас, дать вам что-то. Тут вот такое. Я не подозреваю, что вы тут не будете кроткой и милой. Вы таким цветочком не будете. Нет. Тут скорее справедливость, вы себя в обиду не дадите. Тут, скорее всего, женщина не считывают, чувствуют, считывают, да, что этой женщине нужно будет действительно серьезные взаимоотношения по справедливости. Это законный брак. И деток вы, скорее всего, захотите в законном браке. Тут вот такая женщина, которая сделает так все равно будет все по ее. Отторжение, что отторжение? И если мужчина не будет заботиться, тут карта отторжения, карта медведь, мужчина, который вкладывается в взаимоотношения, заботится, то, скорее всего, вы на него не будете тратить времени. Тут, давайте так, я вам скажу, чувствует мужчина, когда вы находитесь с ним в одной комнате, что у вас довольно-таки высокая планка, вы внимательно оцениваете его, считываете его, может быть, даже... как вам сказать, у кого-то это коммерческие какие-то, может быть, задатки, способность заботиться, в принципе, о женщине, о семье,
тут увидят вас, насколько у вас такой какой-то рациональный, может быть, не то что там подход, аналитический уже взгляд. Вы уже не наивная девочка. Тут женщина, которая разбирается во многом. И им кажется, что вы как сканером их просто вот так считываете, просчитываете. В одной комнате. Ну вот смотрите, как мне идет, что ради вас, ради того, чтобы быть с вами, ему нужно тут столько работать, в прямом, переносном смысле, работать над собой, над взаимоотношениями, пройти через какие-то лабиринты для того, чтобы вы дали ему шанс. Ну, что мне карты показали, то я и вам и озвучиваю. Знаете как? Наверное, рядышком намного проще с какими-то женщинами с более низкой какой-то моральной ответственностью, женщин, у которых поменьше запросов, женщины, которые, может, менее ухожены, менее яркие, но они, ну, мужчины не считывают их как вот женщина, ради которой тут нужно еще постараться. С другой стороны, мне это нравится, девочки. Это огромный пласт мужчин отсекает сразу халявщиков, тех, которые привыкли быть потребителями, которые в первую очередь свои потребности закрывают, а потом уже думают о женщине. Ну вот, мне как-то так идет. Так, следующее у нас... Итак, последнее у нас... Как тебе активизировать свой магнетизм на полную мощность, чтобы притянуть мужчину своей мечты, да, совет карт. Собственно, нам же не нужно всех, повторю, зачем нам все, нам нужен ваш мужчина, мужчина вашей мечты. Первая у нас карта защита идет, ух ты, защита, иерофант, друзья, рассорка, ревность, целитель. Интересная карта. Ну, ваш магнетизм. Вам говорят, вы сейчас, в принципе, на правильной дороге, на правильном пути. Рост развития, у нас тут эволюция. Не останавливайтесь в собственном развитии по иерофанту. Опять-таки, ищите единомышленников, друзей, ищите людей, которые с вами будут, ну, на одном языке разговаривать. Может быть, среди этих людей вы найдете действительно того самого мужчину. Как будто бы начинать нужно общение с, опять-таки, поиска общих ценностей, интересов, да, для разговоров. Почему вам говорят? Потому что в любой момент вы можете, там, понятно, у всех бывают ссоры или попытки, карта рассорка, вас рассорить. Но тут карта у кого-то ревность, может прошлое еще, какие-то из прошлого. У него, у вас там моменты будут. Но если у вас будет соединять вот это, вот тут дружба плюс иерофант, это в первую очередь родство душ, да, скажем так, то вы можете пройти многое. И карта целитель, вы можете, ну, прям восстановить эти, да, вот отношения, если они тут начнут, ну, не буду говорить, что там давать крен, да, как распадаться, не распадаться. Но вот если угроза какая-то будет, да, то в любом случае вам говорят, самое ценное, что вы можете, это тут духовный рост развития. Опять-таки, общие какие-то цели, общие планы, интересы. Это все сюда. И вот эта карта, это карта защиты. Это скорее, знаете, о том, что, как я это вижу, вы все правильно делаете. Нельзя в свой мир приглашать всех, да, каждого первого, второго. Должно быть как отбор. Действительно, вы должны вот считывать, вот человек, он с вами на одной волне, опять-таки, эти ценности у вас общие, а потом уже его к себе подпускать. Тут, скорее всего, даже какая-то история такая, дружба, новое знакомство, вот это все сюда. У кого-то это обучение, это ищите прям, у кого-то это какие-то курсы новые, у кого-то там профессиональные, может быть, курсы повышения квалификации. Вот не избегайте этого, наоборот, идите во все новое. Вот, скорее всего, тут вы можете встретить этого мужчину,
и раскрыться в полной мере, и притянуть его. Вот так вот мне идет. Угу. Вот такой, скорее всего, совет карт. И финальный инсайт. Совет психолога, да? Истинное обольщение происходит на уровне подсознательных сигналов о вашей любви к самой себе, девочки. И психологически мужчин притягивает ваша внутренняя свобода и то, как вы наслаждаетесь жизнью. И о том, что тут даже цели, какие-то планы. В первую очередь думайте о себе, чего вы хотите достичь, к чему вы хотите прийти. Кайфуйте в моменте. Не так просто поставили цель и цель ради цели, да, идете, а в моменте получайте кайф от того, что каждый день, каждый шажочек, от того, что вы приближаетесь к этой цели. Вкус этого всего как будто бы ловите. И совет психолога: забудьте о правилах соблазнения. Чем более вы сосредоточены на своем удовольствии, тем сильнее ваш магнетизм. Ваша радость – это самый сильный афродизиак. Теперь вы знаете правду. Другими словами, живите, радуйтесь, наполняйтесь прекрасными эмоциями, вдохновляйте тех, кто рядом, сами наполняйтесь этой энергией. Удачи вам! И да, не забудьте подписаться, кто еще не подписан. Подписка, лайк, колокольчик, можно комментарий. Ну а те, кто уже подписаны и все это делают, большое вам спасибо. Умнички.